храп. Почему надо его лечить? Значит, храп может скрывать за собой различные патологические состояния. Бывает храп осложненный, неосложненный. Неосложненный, когда храпишь и мешаешь соседу по постели, да. Вот. И зачастую вреда для себя это никак не наносит. Чаще всего это связано с патологией носовой перегородки, мягкого неба. Провисает мягкое небо, язычок мешает, дребезжит, человек храпит. Но храп может скрывать за собой синдром апноэ, это когда человек храпит и всхрапнул, и останавливается дыхание. Это заболевание, которое несет за собой высокие риски сосудистых катастроф, инсультов, инфарктов в ночное время, в ранние утренние часы. Потому что дефицит кислорода, который возникает, происходит сначала спадение сосудов, потом резкое расширение, тромбы могут отрываться, лететь в голову, в сердце. В принципе, например, вот в Европе, в Соединенных Штатах пациенты с апноэ не имеют права водить транспортные средства, не могут там воды у огня, у движущихся механизмов. То есть это запрет, да? Потому что это пациент, который может просто выключиться. Ну, есть пациенты, которые засыпают за рулем, попадают в аварии и так далее. Поэтому дефицит сна у пациента вызывает патологическую сонливость, кроме непосредственно болезни. Поэтому есть специальное обследование за одну ночь в лаборатории сна. При проведении полисомнографии можно точно сказать, что происходит с человеком ночью. Почему храпит, почему не спит, почему просыпается, что с сердцем, что с сосудами. Если, например, бруксизм, это скрежет зубами по ночам. То есть одна ночь, много диагнозов, много ответов. Вот. Это можно делать и в лаборатории стационарно, можно делать на дому, когда приезжают на дом. Сейчас достаточно это популярно и возможности есть.